Всех приветствую в этом видео. Рассказываю о митинге, который сегодня прошел в Берлине возле Бранденбургских ворот. Вот они за моей спиной. А вот здесь находятся люди, с которыми мы будем сегодня общаться. Главный смысл митинга: участники борются за права украинских мужчин в первую очередь, которые находятся в Украине, которые подвергаются насилию со стороны ТЦК. Когда я подошел к митингу, сразу был опознан одним из участников и ты Ну, тогда я, правда, не понимал, рад он моему присутствию или нет. Но позже я подошел, представился, и мы выяснили, почему он так пристально смотрел в мою сторону. Почему так на меня смотрели? Дело в том, что я давно смотрю ваш канал. Ну, как бы, я то и знаю вашу работу по еще телеканалу Интер. Я сам журналист, но я больше, как бы, текстовые материалы делаю, да. И именно когда я вас увидел, то есть, естественно, у меня такая была реакция, потому как мне нравится в первую очередь и ваш материал как качественный материал. Плюс ко всему я вижу, что у вас есть своя гражданская позиция, я ее тоже разделяю и довольно вам благодарен как журналисту, что вы действительно выступаете и доносите народу правду. Организатор этого митинга парень по имени Сергей в ТикТоке он известен под ником Хайповый. Это тот человек, возможно, вы знаете, когда Зеленский приезжал вот не так давно в Берлин, у них тоже был подобный митинг, и они поймали тогда Давида Арахами, который с ними сфотографировался, но не заметил плакат, который вывесил, по-моему, как раз Сергей, и это вызвало такую бурную дискуссию в сети, потому что плакат, то что было на нем написано, конечно же, не соответствовал Пониманию текущей ситуации главы фракции Слуга народа Давида Рахами. Я подошел с плакатом, на котором было написано, что Зеленский приказал похищать мужчин. Вот. Ну, он быстро ушел, и я не успел даже ему ничего в лицо высказать. Ну это же было зафиксировано. Фотография есть. Да, да? есть видео. Потом и никто ничего не писал, не говорил, не прилетало, что подставили а... Рахамию. Ну, писали всякие в комментариях шутки, а так. Угроз прямых не было. А расскажите, в чем смысл сегодняшнего митинга? Митинг против закрытых границ, против похищения ТЦКшниками мужчин и дискриминации в целом мужчин. Возобновление всех прав для мужчин. Уже после интервью с Сергеем подошел еще один человек из этого митинга, от Георгии. О вас рассказываю. Георгий, он сам из Одессы, но в данный момент проживает в Италии. Здесь оказался проездом, и он прямо попросил, вот, чтобы я с ним пообщался, потому что он хотел высказать свою позицию по одному вопросу. Даю ему слово. У нас есть проект, который ре ре реализуется сейчас в Украине. Это Центр по защите прав и, и жизни человека. Это очень важно, сейчас нужно акцентировать на этом внимание. Не в контексте войны, а в контексте, в контексте гуманистической направленности. А вы собираетесь возвращаться в Украину? Я бы очень хотел. Я очень хотел. Для меня э, мой центр силы, мой центр внимания — это Одесса, конечно же. Я очень люблю этот город. И я, я мечтаю туда вернуться. Я просыпаюсь кажд, каждый каждое утро с мыслью, э, что было бы было бы отлично, было бы здорово. Это моя мечта проснуться в Одессе. А уехали вы э, уже после начала войны? Да, я год прожил, практически год прожил вот в этом состоянии, и так как ничего не улучшалось, становилось только хуже, и в декабре я уехал из Украины. Да. Ну, вы знаете, вот э, многие люди, ну какая-то часть из них могут написать в комментариях, а почему Георгий не пошел на войну защищать э, то, что он любит? На самом деле, я бы и не смог. Э, я бы не смог убить человека. В моей жизни происходило достаточно много ситуаций, когда, когда, когда я поступал неправильно. И лишить человека жизни это не в моей компетенции. Вот, вот так я, я такая моя позиция. Я уже собирался покидать этот митинг, как вдруг здесь образовалось несколько людей. Они стали на определенное время главными действующими лицами, и развязалась очень жаркая словесная перепалка. Я даю ее без купюр. Я ничего оттуда не вырезаю одним куском, чтобы вы могли составить свое мнение о том, что происходит. Краткая аннотация. Подошла женщина, которая сказала, что ее зовут Ольга, ее сын на фронте пошел добровольцем, и вот она обвиняет этих ребят, которые стоят здесь в Берлине, и спрашивает у них, почему они не на фронте, что как будто бы им платят, и вот начинается словесная перепалка. Смотрим. Вы ЦК, а кто будет боронить вашу страну? Мой сын, ему 23 года на войне. У меня много, очень много на войне. я не знаю, чи вам за це заплатили, чи це ваше переконання, але ви абсолютно не праві. ви розумієте, що від Росії гине більше людей. Ви розумієте, що Україну треба захищати? Ви розумієте, що йде наступ. Я мій син на війні. Я журналістка, я працюю з дезінформацією. Я по роботі. Ви мені ви нічого про мене не знаєте? Я вас не спитала, чому ви на не на війні? Я спитала, чи ви розумієте, чи треба Україну захищати? Ви тільки шост, не знаючи нічого про мене, насмілились мені поставити таке питання. Та я вам скажу, мої рідні на війні, мій син на війні. Бої діти 14-11 років в Україні і сьогодні під обстрілами. Сьогодні в Ковалі за кілька кілометрів від мого будинку був приліт. Хлопці, якщо у вас є совість, цікавтеся дезінформацією, кидами і всім іншим, і я не знаю, чого за гроші чи ні, але не підігруйте Росії так, зараз. Не ви обчати, не про праві... Ні, ви повинні бути в Україні, ви повинні мобілізуватися законно і відстоювати свої права. Чого, чого? Як чого? дітей чого вбивати? чого мають мого сина вбивати? За що? Мій син захищає і мій син Вже чотири роки на війні. Ну, от і все. Чого він має захищати? Не з Конституції прописано, сам не. Україна зараз виходить прав... геноцид українського народу. Геноцид! Коли це, був це, велика вічна війна, це. зараз то саме Нет, зараз то ваш саме! саме його... прийшло. Дивіться, ви Виловлюють хлопців по вулицях. Це незаконно, але незаконно, це, не, це такий... геноцид? Ні, Ніяка, не а як же це так? Лишають права людини ім'я чоловіків. Біда матерям, які народили імена чоловіків, хлопців, зараз в Україні. І Зеленський знищує українську націю. На українську націю знищує Росія. Давайте ви підете до, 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 Путіна, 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 до Путіна. Давайте розмовляти мені. Люди не відповідають за рішення власні мучих людей. Люди гражданські не відповідають. А якщо СБУ, прокуратура. То вони зобов'язані там бути. Не про ді оці кноп. Ні, це загальна боротьба. Ви знаєте, скільки за кімнати зустріки. Я сотрудників, знаєте? Ви ви кажіть їм. Майже не йдуть. Ні, я живу в Україні. Ну ти все. я саме приїхала сюди, сюди попасть на цю до Мені ма шкода. Я знаю за що ви воєнні сили. За що ви воєнні си до злодії? Да. Ну вот теперь точно все огромное спасибо за внимание к этому видео. Лайк, комментарий, подписка всегда приветствуются. И еще прошу дополнительно, если это возможно, делайте поделиться этим видео с другими пользователями платформы TikTok. Всего доброго.